Газовый котел Bosch 6000. Шумит насос, стучит. Будем разбираться, в чем проблема. Ну, получается, поменяли ротор на данном насосе. Все, он сейчас работает тихо, без шума. Все отлично. Получается, вот замененный ротор, который у нас стучал. С одной стороны только не получается, к сожалению, вам показать. Вот весь шум исходил из него. Ушла такая грязная вода. Только, к сожалению, не получается показать вам, как он вдыхается. Кому интересно, можно снять видео, весь процесс, и как нужно заменять ротор на данном насосе. Не трудно, можно сделать каждому. Все отлично теперь работает. Времени уходит на 15-20.